Давайте посмотрим, что для вас стучит, гремит и так далее. Думайте о себе, никого больше загадывать не надо, только себя. Посмотрим, что для вас стучит, гремит, дверь откроет, на сердце, под сердцем, сердце успокоит, стучит. Решение каких-то вопросов, стучит. Уроки какие-то проходите в жизни, и что здесь? А уроки здесь, скажем так, вы прошли. Какие-то сложности, периоды были, периоды, знаете, как, возможно, даже плохо спала, периоды такие вот эмоциональной подавленности. Но вам здесь идет какое-то благополучие, за которое вы, как вот у жизни, вы просили шансы, вы очень страдали из-за этого. Скажем так, болезненные какие-то отношения были с кем-то у вас, но здесь идет реализация, исполнение задумок этих отношений, то есть налаживание отношений с кем-то личной жизни идет. Вам судьба как бонус посылает, гремит. Вы тут вся в своем мире живущая, решающая свои вопросы, идет какое-то благополучие, налаживание жизни у вас, причем вашими же усилиями. Дверь откроет, результативность какая-то ваших трудов, ваших усилий, ваших, усилий. И здесь человек явится. Человек, который находится далеко, человек, который потерялся, но он здесь нарисуется. Человек в вашу сторону очень дышит громко и сильно, страстно. Человек хочет любви с вами, взаимных отношений. Человек для себя осознал, что я хочу быть вместе. Здесь кто-то припрется с новыми возможностями, с новыми шансами на отношения. Причем отношения будут гармоничные, взаимные. На сердце хочется какой-то легкости, обнуления ситуации, какое-то изменения всего. Знаете, как вот хочу праздника. На сердце тут у вас какие-то прям шансы на новую жизнь. И я скажу, что здесь вам судьба действительно дает эти все возможные перспективы. Под сердцем перемены идут какие-то. Знаете, как просто сняла старую шкуру и надела новую. Под сердцем все от вас зависит, будут эти перемены или нет. Тут судьба вам, да у вас тут шикарный прогноз вообще. Судьба посылает какие-то вообще новые возможности по колесу фортуны, просто получение всего того, что вам хочется. Потому что вы прикладывали очень много усилий на благополучие свое. И сердце успокоит, башня. Что нам башня рисует тут? А по башне идет, знаете, как обновление отношений, какое-то то, что было потеряно, то, что не было в вашей жизни, то, что что-то ушло, из-за чего, что вам причиняло какие-то страдания, с кем-то не общение, здесь идет возобновление, получение результатов, ожидание того, что вы ждали. Это связано с мужчиной. Страдания, переживания уходят в прошлое. Накрутки какие-то уходят в прошлое. Здесь будет результативность ваших действий. Получите то, что хотите. Приятные вести ожидают вас, связанные с отношениями, любовью. Это связано с человеком, как я уже сказала, который ушел, но решил вернуться, из-за которого вы страдали, но вы приобретаете стабильность, благополучие и прочность.